Трактор какой-то, моторовый и есть, говорит, люди, которые вот именно этим занимаются то есть он едет на эту свалку ну как бы свалка, она просто за копейки людям встает, ну грубо говоря ну, э -э -э. ну кто-то, например занимается конкретно запчастями то есть он приезжает, смотрит ага, вот есть, например, тоже кайфер ну там в довольно сносном состоянии, и там битый но у него есть там нормальная пара Пару там задних фонарей, У него там, например, э, есть нормальный движок еще живой. Вот. То есть там проверил, посмотрел, спокойно, никто шею не гонит. Может там по целой бригадой приехать, там даже дают оборудование, чтобы это все можно было снять аккуратно и так далее. Вот. Ну, если ты тем более разбираешься, машина. И вот они ее разбирают, ту машину, снимают то, что им надо, то, что нужно, пользуется спросом. Потом это все выставляют в интернет, или там магазины специальные, которые вот торгуют эбу запчастями, но там даже гарантию ну <свистит> блин, аж передачу предупреждают, в здоровом месте, в, в ну вот так вот, и вот как у нас про людей думают, да, тут еще утилизационный сбор, еще какую то гадость. А, а вот элементарно даже тяхнул нормально трассу делать нельзя. Правда, надо раскрыть. растерить, раз это самое. Ну, вот так вот И вот получается, тот человек приезжает, например, выбирает себе то-то, то-то, то. Потом выставляет в интернет. Например, поворотник столько-то, столько, то столько. -то -то. Кто-то не хочет, например, сам ехать на шот, искать там, лазить по машинам, выбирать себе... Он ага, посмотрел интернет, ну, ну уже будет разом там полтора-два дорога. О, нашел. Такой, такой, такой вариант. Все. Договорился, ему там выслали, он там деньги перечислил. Знаете, вот так все делается. Даже в Америке оно не пропадает. Э, уже то, что остается, уже, ну, то есть там голый кузов или там что, они просто потом его под пресс дают так само на металлолом, специальное предприятие, причем никого не надо заставлять. или там какие-то деньги вкладывают. Они сами заинтересованы. Они переплавляют, например, продают металл или там другие сплавы. То есть есть предприятия, которые вот именно ну, занимаются вот утилизацией. Вот они ее там э, скупают вот этот хлам, например, на автосвалке, и уже сами там это все там алюминий отдельно, то отдельно, там переплавляют. Ну, уже после того, как оно какое-то время там побудет, то есть кому что нужно, еще люди себе взяли, нормально, логично, и все довольны, правильно? Мне у нас надо что-то другое. Какую-то опять афиору. Сюдашку. Ну, вот там... Ну, вот. это, что я помню, наклейки заставляли на каждую машину приклеить, там, по ну, то не на ней стоили. Не, вот ну, то все наклеили. Ну. И как только наклеили, отменили сразу. Ну, кто-то бабки сорвал.